Здорово, молодые! Не ожидали видос четенько к премьере фильма «Майор Гром. Игра»? Сегодня вас ждет мнение о фильме, сценарий для которого я сварганил за пару часиков. Ведь я всегда трачу слишком много времени на создание видео и написание сценария. А попасть на волну хайпа, так-то хочется. Так что сегодня вас ждет быстрое видео о фильме, без попыток в анализ сюжета, без какой-то интересной мысли о фильме, просто быстрое мнение. Кстати, рубрика прямиком из моего ТГК, подпишитесь на него. Мои впечатления от фильма и прочее. Короче, чё я резину тяну? А то мне еще монтировать надо. Погнали нахуй! Что я могу сказать про сюжет? Это точно не тот же простенький фильм про ебанутого майора полиции города Санкт-Петербург, что, кстати, полностью соответствует реальности. Это эпос вселенского масштаба. Там и сюжет замудренный, и персонажи интересные. И... Блять, что я написал? Сука, научись писать буквы, долбай. Про Дубина, который получил очень интересную арку с саморазвитием, своего рода взрослением. И злодей высший класс, просто вау! Когда я узнал, кто стоял за всеми этими злодеяниями, я был обескуражен. Я был в полном смятении, я был шокирован. Таким открытием, просто шок. Сценарист этого фильма настоящий гений, не меньше. Самое главное, что все персонажи остались в рамках своих образов из предыдущего фильма и ни на грамм не изменились к началу фильма, но точно изменились к концу. И то, как была проделана эта работа с персонажами, просто вау, невероятный шок. Я был восхищен каждой буквой сценария. Меня переполняли эмоции каждый раз, когда Тихон Жизневский кряхтел. Я падал со смеху на пол от этих оскароносных шуток не первой свежести, вроде «Хорошая работа, Олег». Или «Вы кто такие? Я вас не звал! Идите нахуй!» Ой, не фильм, а кино, не меньше. И вы, наверное, ждете конкретики, что вот сейчас я как перестану иронизировать и начну выдавать спойлеры по фильму, начну рассказывать про сюжет фильма и почему он такой прекрасный. Но на все это нужно время, а если потратить на этот сценарий столько, сколько мне нужно для хорошего видео, то выйдет оно через год. А мне нужно попасть на волну хайпа, так что простите, ребятки, но никакого анализа или хотя бы пересказа сюжета здесь не будет. Оптимизация в угоду скорости производства. В общем, сюжет у фильма просто шик, невероятный ахуй, вычитал с сайта Кинопоиск. Одним словом, секс. Давай пойдем вместе и пидорками притворимся, а? Че, бля, ебанутый, что ли? Дебил. Нет времени даже на заголовки и переходы, сразу из проруби в баню. Поговорим о качестве съемки этого, не побоюсь такого слова, сногсшибательного зрелища. Каждый кадр хочется облизывать, как пяточки Сигмы из лучшей компьютерной видеоигры Overwatch 2. Каждая сцена этого... Сейчас, погодите. Амазонка пленительные сцены этого фильма хочется повесить на потолок и любоваться на то, какое же кино снимают в великой стране, где медведи ходят с балалайками, да добрые кола пьют. Картинка здесь просто невероятная, хочется передернуть на каждую сцену, и вам рекомендую на сеансе фильма так и сделать. Каждый посетитель сеанса поймет вас, а может даже и поддержит. Актер здесь играет, очень круто. Я был часто согрешающий, но все же непорочно доволен каждым актером без исключения. Все они прекрасно вписываются в свои роли и отыгрывают просто прекрасно. Больше мне сказать нечего, потому что над этим я еще пока не думал 2 месяца, так что переходим к выводу. Ты чё натворил? Фильм просто вау! Невероятная пушка. Безусловно, лучшее, что я видел в своей жизни. Если вы ждете забавного фильма на вечер, то хуй там плавал. Это кровавый, жестокий фильм, который делает персонажам больно каждую ебучую сцену этого охуевшего нахуй фильма. Потраченного времени не жаль.
Хотя за каждую несмешную шутку в фильме буду требовать время лично с каждого, кто был причастен к добавлению этих юморесок в сценарий фильма. Ладно, на этом все. Подписывайтесь на мой YouTube, чтобы не пропускать качественные, а самое главное своевременные обзоры на фильм. Также не забудьте про мой ТГК, где меня часто нет онлайн. Все, у меня и так вывод уже на вторую страницу залез. Полноценный обзор будет через полгода. Чао! Dans mon esprit tout divague, je me perds dans tes yeux, je me noie.